Новогоднее настроение уже в каждом доме. Многие жители Северского района вовсю готовятся встретить один из самых добрых семейных праздников. Но помимо семейного ритуала встречи Нового года есть и другой, объединяющий взрослых и детей, друзей и тех, кто не знаком друг с другом. Открытие районной елки. Здравствуйте, мои друзья! Очень рад вас видеть я! С давних пор уж так ведется, без меня Новый год не начнется! С Новым годом поздравляем! Счастья, радости желаем! Здравствуй, Снегурочка! Здравствуй, Дедушка Мороз! Рада я, что ты пришел! С легким сердцем, без волнения, отдаю бразды правления новогоднюю порой! Лишь тебе, волшебник мой, посох чудесный вручаю, править Новым годом назначаю! В этом году мероприятие открылось ярким парадом Дедов Морозов. Кроме главных героев, праздничную колонну возглавили Снегурочки, Снеговики и другие сказочные персонажи. В шествии приняли участие представители всех поселений Северского района, от мала до велика. Парад начался у здания районной администрации и проследовал на площадь Дома культуры главной виновницы торжества – новогодней елки. С наступающим Новым годом и Рождеством собравшийся поздравил глава Северского района Адам Джарим. Вот мы заканчиваем удачно. И хотелось бы пожелать в новом году всем счастья, благополучия, стабильности и уверенности, чтобы мы всегда видели счастливые глаза наших детей. Здоровья вам, счастья, благополучия, с наступающим Новым годом, с Рождеством! Ура! По доброй традиции на мероприятии состоялась торжественная церемония награждения юных жителей Северского района. Все эти ребята в течение года достигли высоких показателей в искусстве, спорте и учебе. Благодарственные письма и подарки детям вручил личный руководитель муниципалитета. Самый важный момент праздника, которого все ожидали – открытие елки. После произнесения заветных слов она зажглась яркими огоньками. Гости праздника взялись за руки и закружились в веселом хороводе. Продолжилось мероприятие новогодним концертом. Гости праздника не спешили расходиться. Взрослые дети танцевали вокруг хвойной красавицы и пели любимые новогодние песни вместе с артистами.